Ален, да все это закроется, заштукатурится. Да не надо мне ничего. А что именно, что не нравится Мне не именно? нравится вот это вот все, вот это говно вообще какое-то. Вы понимаете вообще, что вы здесь делаете? Вы с проводкой вообще хоть раз работали? Конечно, работал. Когда вы работали, вот Всегда это работал. что такое не нравится мне? Это, вот это. Вот это делайте себе ненадолго. так дома. В смысле ненадолго Лен, Вот это с переделывайте? лампочками на время стоит. Да не чтобы нравится видно мне было. переделывать. Не, Ален, ну что нам, что, все переделать, что Да, теперь здесь, а? переделывайте, значит. Ну а как здесь Ну, уже помочь, сделали какой-то вот, момент, вот, сделали? Настя, берите, переделывайте. Ебать, всей работе моим делали. Ну что, охуели? Пиздец, блядь. Офигели, что ли, не пойму? Я Чё сейчас за полицию хуйня, Свет? вызову. А что, почему А что замкнул? заебно? Вы считаете, это нормальная проводка, что ли? Чё ты, Я сейчас автомат ментов отрубил? вызову, А чё, смотрите, что дёрнуть, происходит. Да, А сейчас рванул, берем. А зачем дёрнуть? В поотрывал. смысле, зачем дергать, я вам сказала?